Всем хай-хай, сегодня мы поборемся за кубок. Участие принимают дядя Лосяш и мой брательня, два моих балбеса, два пенсионера в ванной и Дюша и Баран. Вот мы и посмотрим, какое поколение сможет победить, старое или новое. Давайте на старт, внимание. Стоямба, куда полетели? Я еще не сказал старт. Мы самые быстрые и самые крутые, правда? Ты только заранее говори, когда поворачивать. Поворачивай. Что? Поворачивай. Ни хера не слышу. Дай, поворачивай. Ну и пофиг, я не жалею, что у нас обычный велосипед. Хотя бы можно ехать спокойно и любоваться красотами. Не то, что эти, как угорелые, носятся. Эй, ты чё там возишься? Они нас обогнали. Значит, план Б, летим. Мы круче всех. Мы лучше всех. Парам-паре. Ой, что-то нас высоко занесло. Ты землю хоть видишь издалека? С мягкой посадкой. Ну что, отдать швартовые? Ну и куда вы без меня собрались? Мы поедем за сокровищами. Так, разоружаем барахло, без меня вы никуда не едете. Эй, пацаны, подождите, сейчас я за косметичкой схожу. Бабы на корабле к несчастью. Ну вы жлобяры. Сейчас уберем всякое ваше барахло. Это хрень не надо, это говно какое-то. Дерьмо это вообще ни к чему. Да остановись ты, ходячий шашлык. Это надо, как мы тормозить будем? Да пофиг, я вам буду вместо тормоза. А ты, Гена, а где русалочка, где Немо? Эй, пацаны, там пираты, пираты! Где? Я тоже хочу посмотреть, где? Что вы рты открыли, уже уехали? Коза. Сынок, нахрена мы ее вообще с собой взяли, чтобы она нам мозг выносила? Все, харе фигней мается, поехали домой, я жрать хочу. Тут кручу-верчу запутать хочу. Стой, не нажимай туда! Эй, пацаны, а вы не это искали? А, мы богатые. Детки, валим, пока мы тут не схоронились. Подожди, а как же сокровища? Дурында, тебе что дороже, спасай жизнь свою. Да что же это такое? Ни один козел не проведал меня даже и ничего не написал. Ну ладно, я научу их вежливости. Нифига, Крожа, где ты такой дробовик достал? Да батя дал. Ненужный хлам у него был, вот он мне его и дал. А что мы с ним будем делать? Да хочешь по воробьям будем стрелять? Вот смотри, отходишь на шаг и, например... Ты у меня будешь мишенью, иди ко мне. Да задолбал ты меня на опыты ставить, давай я очередь теперь. Ну давай, догони меня, давай. Хорошо, прицелься. Ну вы два балбеса, вы совсем оборзели. В даму стреляй. А если у меня сотрясение мозга будет? Ой, как же мне плохо, я, наверное, беременна. Сходи к Савуне, она тебя проверит. Я же беременна, мне нельзя ходить. Здорово, Копатыч, а я вот беременна. Пока еще не знаю от кого. Приходи, будешь у меня крестным. Баран, здорово, готовься стать отцом, я беременна. Дюша, ты что, беременна? Будем считать это учебной практикой. Мне ж интересно стало, как вы будете вести себя, если я забеременею. Ла-ла-ла-ла-ла, ай! Слушай, он у нас капризный, давай его в больничку лучше отправим. Да ну нафиг, чтобы он мне потом названивал и просил, чтобы я его забрал. Ну что, засал, сходи к тете Саве, она тебе все сделает. Ой, я придумал, вы меня лучше поверните кверх ногами. И тогда, короче, мой зуб отвалится, если я на что-нибудь наступлю. Ха, ну а что, прикольно. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Эй, Крош, ты нормальный? Как? Крошек, плохие новости. Крепись. Твой зуб выпал. Что? Где мой зуб? Сынок, ну не расстраивайся. Хочешь, я тебе его на клей насажу? Только потом, конечно, ты ничего не сожрешь. Батя, а что ты еще можешь предложить? Ну, сейчас придумаем что-нибудь. Господи. Не, сынок, ну нахер, снимай. Крош, ты только это, по ночам ко мне не ходишь, обосрусь от такого. Здорово, Нюша. Апокалипсис вампиров! Собирайте чемоданы, уезжаем! Я же тебе, по-моему, говорила, чтобы ты твердые леденцы не жрал. Конечно, зубы так отвалятся. Но я тебя поздравляю, будешь целый месяц ходить без зубов. Ёжик, ты чувствуешь на морозе, как идиот. Да Кроша с толчка не вылазит, не хочет своей наливкой еще в придачу делиться. Он что, оборзел, как же мы бухать будем? А ну, открывай дверь, ушастый. Да, открывай, а то пиздюлей получишь. Да идите вы в жопу, у меня все бухло просрочено. А если вы выпьете, тоже будете из толчка не вылазить, прямо как я. Что же нам теперь пить? Вон, идите, у Деда Мороза кошелек стырьте. Где? А это же мой клиент, он мне еще пол ляма должен. Стоять, а ты еще с долгами не рассчитался. Окружайте этого здорово. Ну-ка, слезьте с меня. У меня нет никакого алкоголя. О, он еще и трезвый. Я вообще-то к вам пришел новогодний стриптиз танцевать. Зажигай! Пипец. Помнем Нюшу на холодец. Лосяшу оторвем рога, и не будет никакого долга. У ежика оторвем пару яец, и тоже на холодец. Ой, какие молодцы, танцуют стриптиз на свежем воздухе. О, Крош, ты уже просрался? Пока нет. Да выбросите эту бумагу, пошли праздновать.